«Прощай», — сказал лис. «Вот мой секрет. Он очень прост. Зорко одно лишь сердце. Самого главного глазами не увидишь». «Самого главного глазами не увидишь», — повторил маленький принц, чтобы лучше запомнить. «Твоя роза так дорога тебе, потому что ты отдавал ей все свои дни». «Потому что я отдавал ей все свои дни», — повторил маленький принц, чтобы лучше запомнить. «Люди забыли эту истину», — сказал лис, — «но ты не забывай. Ты навсегда в ответе за всех, кого приручил. Ты в ответе за твою розу». «Я в ответе за мою розу», — повторил маленький принц, чтобы лучше запомнить.